Пошло. Давай, еще раз. Зовут Андрей, позывной студент. Работал на шахте. Пошел в ДНР для того, чтобы защищать детей, женщин, от грабителей, насильников и фашистов. Сам пошел. Хорошо, спасибо. Ну реально, мы похожи на грабителей и фашистов. Реально, здесь я этого не, не увидим. Хорошо, спасибо. Дальше, пожалуйста. Веселый. Веселый? веселый. Да, как зовут вас? Костя. На какой должности вы? Стрелок. Тоже стрелок. Ну, то есть рядовой. В БНР пошли, я так понимаю, по таким же, в принципе, вполне понятным, объяснимым причинам. Правильно? Ну, что-то типа того, да. Ну, как это, О. типа? Ну, документы. Документы пошел восстановить. Какие документы? Получить документы. У меня нет документов. А в ДНР что документы дают? Да. А где ваши документы? Вы отобрали? Вы отобрали это, кто вы... Ну, я не знаю. Забрали документы... А, то есть лично мои документы украли? Ну, так вы что-то видите, вы что-то путаете. То есть а лично Д... мои украли? А в, ДНР восстан... все... а в ДНР после того, как у вас украли документы, восстанавливают, да? Ну, Корочка ДНРовская, да. Ну, это хороший документ. Но вы мне говорили про то, что вы пришли Родину защищать, правильно? Да, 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 да. Ну, так говорите, чего вы стесняетесь. Ну такие же понятия, как и у всех, да. Родину нужно защищать. Да? Все, это правильно, это правильно однозначно. Родину нужно защищать сто процентов. Это очень положительно. Но похоже мы на фашистов. Похоже мы награбители или мы этим занимаемся вы с нами посидели сколько дней уже? вы с нами 6 под обстрелом а? не похоже не похоже а под, обстрел... а под обстрелом кто-то из вас был под обстрелом да, да Вами. Все, а, может, а, а, а где вы были с наверное с нами да, да. а кто обстреливал Нож. а где мы сидели в самом Шахтерске, правильно? Как? В самом Шахтерске, в жилых кварталах. А что с улиц осталось те? Улицы сгорели. О. А кто-то видел у нас минометы? Нет, Не видел. Нет, нет, нет. Вот так. Ладно. Представьте, пожалуйста. Меня зовут Евгений, позывной огурец. На гражданке. А что огурец? Фамилия такая. А, ну бывает, хорошо. На гражданке чем занимались? Студентом. Был. Студентом? Где учились? В И что? Оставили учебу, пошли в так же. Родину защищать. Ну как бы посылы однозначно правильные. Потому что нормальный мужчина всегда будет родину защищать. Родину, семью. Вот. Единственное, что происходит дезориентация. СМИ работают не совсем правильно. Российское телевидение показывает ситуацию очень искривленно. Вот. И Получается, что вы идете защищать только от кого непонятно. У вас, пожалуйста. Зовут Артем, позывной не знаю. А что не знаю. Это я придумал. Тамада придумал. Тамада придумал. На гражданке работал следствием на заводе. А в ДНР пошел. То, что много все рассказывали, что правый сектор на Зварде. убивают женщин, детей. Вот и пошел защищать. Ну реально, ты видел хоть раз? Нет, ни, что... ни одного. Хоть, там, не знаю, правый сек. ну, нацгвардия. А вы знаете вообще, что нацгвардия, это те же самые внутренние войска, просто их переименовали. Это те же самые ребята, абсолютно такие же самые, просто, и... ну, это как был, это футбольная команда с одним названием, сделали другое название. А реально, это та же самая организация, практически. Там нормальные ребята, такие же самые, как и вы которые абсолютно не похожи на фашистов и на тех, о ком вам говорят. Все, Меня зовут Стас, позвонил Тамада, работал на шахте. Ну, должность стрелок. Тоже пошел в ДНР из-за того, что мой друг, который находится в на Донецкой СБУ, рассказал мне ну, много всякого, и я как бы в это поверил и пошел. Но здесь здесь в том, что на самом деле такого нет. И не с вашей стороны стрелять, не на Хорошо. С ребятами с моими общались однозначно я видел все, со всеми со многими. Скорее всего, сначала был у ребят тоже негатив, потому что после обстрела мы понесли потери, у нас раненых было много. Поэтому немного было негатива. Но он был однозначно в рамках и живете вы практически в таких же условиях, как и мы. Вот, кушаете то же самое, что и мы кушаем. Есть. У меня вопрос такой. Вы видите, мы стоим в поле. Вы никогда не спрашивали своих командиров, почему они не стоят так же само в поле, почему они ставят свои минометы и артиллерийские установки возле больниц, возле детских садов, возле церквей. Не спрашивали никогда? Нам за это же говорили, что типа, у нас такого ничего не мает, а будем все ну, с вашей стороны. А, этих телефонов. С вашей стороны. А на самом деле находится у нас такое оружие мы об этом даже и не знаем и в основном часть ну людей об этом даже и не знают что есть такое оружие да ну а насчет танка ну танк там был, в этом там и этот самый ну вот что ЛСПК там называется ну, что и ну её восстановили с воинской части забрали ну а танки откуда могут появиться откуда эти орудия могут появиться ну скорее всего что Российский, Понятно. Хорошо. Так, расскажите мне что-нибудь что о ваших командирах. Вот вы имеете представление, кто у вас командир взвода, роты, батальона четко? Или вы знаете только ближайшего своего командира отделения? У вас оно Ближайшее. А старшие командиры с вами не общаются? нет, два раза обману видел, два раза видел и как Ну И все. а что а что так? Ну, потому что у нас есть свои командиры, они как бы уезжают, потом приезжают, говорят, нам сказали так, что так, то сидит тут, а тут, -то. выходите туда-то, да. туда туда-то, А это, по поводу дисциплины, это я слышал, что у вас э, бывают случаи, когда действительно расстреливают людей. Да, ну, есть? так есть, за мародерство, ну, за алкоголь тоже могут наказывать. Ну, есть такие группы, где как бы и командиры сами бухают, и люди там бухают. У нас группа как бы, ну, никто не бухал, мы один раз там его как-то позволили всех, ну, я говорю, были нормально. Понятно, хорошо. А что это за история с Феном? Кто рассказывал? А, это самое, самый, что человек в монетарке взял, да, ну, если я не ошибаюсь, то Фен. Фен? Командир его, да, застрелил. Прямо прилюдно, при всех. Да, да. За то, что взял фен. Да. Понятно. Что слышали о батальоне Кальмиус? Что слышал? Ну, мы ну, вот тут было. сюда когда приехали вечером... Говори Гри, громче, пожалуйста. Они подъезжали на машине, ну, может же поздоровались не соседи Ну, видел на одного камера все тут нашито и все. Ну, он говорит, что у них там со 160 человек, но ну, тут шатерки осталось а ну, где-то 30 всего, и все. А так больше ну, ничего не неизвестно. А у кого с отделения лесозвода осталось 24-4? Это у Андрюхи, да, у тебя? Ну да, да. У тебя с 24-4 человека. Остальные по домам разошлись? сбежали, да. Ладно, понятно. Хорошо, что бы вы хотели, может, сказать, не знаю, своим товарищам, друзьями, близким, знакомым? Чтобы они открыли глаза просто на это все и все. Хотя бы, хотя, бы начали, вопрос, да. хотя бы начали просто сравнивать информацию, которую им подают с правдой. Да. И проверять. И проверять. А еще лучше смотреть информацию с других источников. Я думаю, не зря украинские телевидение просто взяли и отключили. Просто не не просто зря. Слушать, а именно проверять правильно, как вы говорите да. Хорошо. Я надеюсь, что каждый из вас, из, из нас, вернется домой живым и здоровым абсолютно. Это никому не нужная глупая война, которая навеяна соседним государством, старающимся разрушить наше государство. Настоящие патриоты Донбасса не взрывают мостов, настоящие патриоты Донбасса не взрывают электроподстанции и так далее, и так далее. Хорошо, всем спасибо. Я надеюсь, что все-таки ваши командиры про вас вспомнят и захотят обменять, потому что процесс длится уже несколько дней, но пока результата нет никакого. Более того, даже тех ребят, которые погибли с нашей стороны, как, как, как ваши командиры сказали, которых прикопали, вот, уже подается ложная информация про то, что бы то мы провели обмен двухсотыми, хотя его не было. К сожалению, ни, ни обмена, ничего. Вот, и своих бойцов, которые раненые попали в плен, мы забрать тоже не можем, потому что пока что ваши командиры... Но семьи они ваших фамилий и имен не знают, поэтому не совсем может заинтересован. Не, ну, не знает, если, ну, Так вот, ну, фамилии имена у них только у Я надеюсь, что все-таки там это, эти вопросы решатся. Вот, вы вернетесь все, вернетесь, самое главное, в свои семьи, дома и оружие в руки брать никто не будет. Потому что на самом деле против мирных граждан вооруженные силы Украины не воюют. Не воюют. Хорошо, спасибо. Давайте ездим в тенек, отдыхайте. Спасибо.